Итак, любителям пола и же с ними. Если вам рассказывают, что стучащий мотор это не страшно, можно ездить дальше без всяких вот на то проблем, пусть он стучит, гремит и так миллион километров пройдет, всегда помните об этом. Стучит он не просто так, стучит он юбками, заводская поршневая так себе, 5 лет поездил, выкинь. Поэтому все-таки приходится делать моторы. Блок растачивается в ремонтный размер плюс 0,5. Используются кованые поршни STI российского производства. Тепловой зазор 6 соток. Все собирается, ходит и все довольны.